если музыканты среди вас? Пиздета. Может быть мы не знали, как нужно правильно раскручиваться? У меня кличка просто Гусь, но так как я но не могу... Тебе, да, так да, тебя все и называют. Все, честно, все на... Доброго дня, дорогие друзья. Початку для Телеграма. У меня есть телеграм-канал с разной музыкой. Есть телеграм-канал с э, культурной музыкой, есть с не очень культурной. И мы с Костиком делаем совместный трек. Ту, І... я тебе так, так. Глядачі телеканалу mm -hmm. Глядачі мого телеграм каналу якраз це побачать. Mm -hmm. Танцюй зі мною Танцюй зі мною в такт Танцюй зі мною Давай давай отак вот Танцюй зі мною Танцюй зі мною в такт Давай зі мною танцюй отак вот Візьми з собою на пальму свіженьке я є. Скажи будь ласка, твои вражения от всего трека. Таких треков давно уже не писал, потому как я в душе рокер, ну, так. и у меня очень много заказов. Ну, во-первых, я аранжировщик, если что, так. поэтому заказывайте композиции, я их с удовольствием буду вам делать. Вот, а твой трек мне понравился тем, потому что он, ну, во-первых, он от всех отличается, как я уже сказал, он да. э, попсовый, э, такой... Ну я же диджей. А-ля диджейский. А-ля да, а диджейский. И мне просто было интересно э, узнать у себя самого, как я могу это позиционировать. Но ну, мне понравился твой трек. тут жопки. Чуть-чуть. Ну, вот. А так это нормально, есть. да, да. А это нормально. Я да. думаю, буду прикольно. Да. Ну. Посмотримо, да ми продовжуємо над ним працювати, і ми його офіційно релізнімо. Так що, шановні друзі, mm -hmm. чекайте, скоро все це буде в ділі. Я тебе знав ще наприкінці 90-х. Я ми знав на Да. Больше 20 лет. Да. Однозначно. Да. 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 да, да. да. Я да. помню тогда, ну, ты был трошки старше, тоді, ну, я був да. трошки а ты был трошки молодше. Ну да. Ты был ведомым рокером, у вас тогда такой был крутой проект. длинным хайером. Да. Я был переконан, что вы были просто, вы были просто недосяжні. Аэроплан играл да. всюду. Сколько слив про аэроплан? Мы очень качественно играли, потому что мы в в свое время Каждый из нас, ну, допустим, барбанчик Витя Герчев, я, это Савацик, Влад. Вот, мы в свое время очень хорошо позанимались, так сказать. Ну, это, кто в музыкальной школе, кто у какого-то преподавателя. А как ты научился? Как ты... Я закончил музыкальную школу экстерном. У нас э, 13 на Филатова. По какому классу? По гитаре, акустика, фламенко. Да, да, да. Вот, я пятилетку закончил за три за года. И круто. пошел и, и пошел в армию. Ну понятно. Потом потом я пришел и так а сказать. А в армии гитара сгодилась так уж. В армии был очень классный прикол. В общем, я служил это, там, за границей и я себе, ну типа придумал, что если я не буду музыкантом в армии, то эти два года, блин, ну просто мимо, ну ну типа зря пройдут и все. И я, ну, типа, заброшу музыку. То есть мне было этих двух лет очень бы жалко. И тут на пересыльном, так сказать, пункте, да, вот я сплю в палатке зеленой. И когда так дальним ухом таком в полудрем я слышу, есть ли музыканты среди вас? Пиздота. Я вскакиваю, как будто я не спал. Я музыкант, я музыкант. Где находится нота Си? Ну, mm -hmm. на каком, ну, посредине Нотного стана. Ты умеешь играть на тубе, а я попал бы, ну, то есть я попал в оркестр, а я не умел играть ни на тубе, ни на, ну, ни на чем, ну, только гитара. Так. Но мне надо было быть там Конечно. музыкантом, и Конечно. поэтому я сказал, я на всем умею играть. И так я, так я вот эти два года я прослужил за границей, и я, я играл. За кордоном Амде. В Польше это город Легница. И я там прослужил два года. И Я отыграл, то есть каждое утро это марш славянки, но на то время. И значит, видите, роты идут, а мы им играем. Плюс самоволочки, плюс молодой и это со всеми вытекающими. Ну круто. Да, дай бог. Было супер де... вот да и потом вот а аэроплановская так сказать деятельность если вот может ты мне напомнишь во сколько она началась именно в каком году наверное 97 -й? я думаю где-то так, так да где-то так да, да. да. в 99 вот. вы были крутой ну, группой ну так ну да. будем да. примерно вот мы были первыми кто на летнике Сус города начал играть вживую Первый, то есть ну, не баян, там, не аккордеон и не просто клавиши там, с этим, с, еще тогда с ним э, картриджем, да? а настоящий барабанщик Витя Герчев, крутой барабанщик, то есть, да, был и будет, так сказать, но ну, я надеюсь. Вот, ну, Вацик Влад, Олег вокалист, супер, и я гитарист, ну, это сразу пиздяй, да. Вот. Но в свое время, опять-таки, поднатаскавшись, так сказать, в музыкальной школе, я мог играть агутер, а, агутиновские, ну, на то время партии, да, ну, то есть просто ты один, там, там же, ну, там гитарка, все это легко, все это легко там игралось. Кто, тому, кто знает, как. Ну, да, да. И мы были очень популярными на летнике Сус города. И потом к нам пришли... Э, это Тенета, Mm -hmm. Потом э, пришли э, Я сейчас не помню Как они назывались Но там играл басист там был это, там, замечательный это, там, Паша Заславский mm -hmm. вот, Он там у него была то есть вот. Но все они меркли Потому что мы были помоложе и к нам было больше внимания как женского пола. Можно быть крутой, крутым да, да, портом, да. играть на городе, класс. Але да. песни аэроплана, вы же играли по радио по всей стране. У вас были, были, ваши, у нас были спонсоры, письма, да, у нас песни. были спонсор у, да. у нас были личные композиции, ну как бы личные, это все а, композиции, композиции да. авторские, эти все композиции Олега, ну я как бы пополам аранжировочки немножечко, немножко аранжировки, гитарки, ну Понятно, что я партию барабаны барабанов не придумывал, ну, но, ну, поэтому я были бу... репетиции, вот и все, да. И я, ему, я, я был да. перекунаный, и оно так выглядело в тот час, что аэроплан, все, он же победил. Аероплан, не жили, вони жили в Кривому Розі. У да. вас не було в Кривому Розі. Всі знали. І всі між собою розмовляли. о, аероплан, все, молодці, полетіли. Вони вже уїхали, і вже, вони вже все. Вони вже не досягають. Да, да. Да. Вони вже артисти, так. Да. вони артисти. І mm -hmm. ну, ті, хто насправді переймався роком, ну, ви були на рівні з Грін Греєм, як мінімум. Коли-то Грін Грей грав в цирке, yeah. их, ну, как бы разогревали, то есть и тогда как бы это сам Шкамуха э, э, на в этой в гримерочке мы, мы услышали, когда давал это Сам Дизель интервью, то он говорит, там такая классная группа была, вот только что выступала, так четко такие Профессионалы мы такие, ну да, это мы. Чего не получилось? Да, да. Чего? Чего вы а, запустили? Что знаю? пошло не так? так? так Что пошло пошло не не так случилось? Чему дальше? Это э, э, так случилось, так сказать, э, даже не знаю ответа. Может быть, мы не знали, как нужно правильно раскручиваться и кого нужно было искать, это сам, для раскрутки. Mm -hmm. а вот, поэтому были те, кто были. Угу. И поэтому по, по, это сам почему не получилось? Ну, может быть, я не могу сказать, что не получилось, получилось, получилось можно но было не краще. совсем. Можно, да, было да. можно, можно было взлететь далее. и полететь. Да, да да, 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 Но мы остановились на том уровне, на котором остановились. И тем, тем не менее у нас м, три клипа аэроплановских. Да. Очень огромное спасибо Владу м, Владу Лешенко, царство небесное, да, он, так сказать. Занимался э, проектом этим, и мы, ну, по крайней мере, я, ну, вот я рад, что он хотя бы до какого-то уровня нас э, приподнял, так сказать. Ну, а потом, ну, э, почему не получилось, не знаю. Ну, то есть я не буду в это вникать. Не стали такими популярными, как ВВ, как, допустим, Рен Рей. Хотя могли, ну, вы уже могли были... легко. Й... Да, ну, на вид блин, не, за... не надо. Я не жалею ни о чем. Л -л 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 -л. Час відкривається в Кривому Розі клуб-гараж, клуб приходять різноманітні вокалісти, і Наташа Шаповалова каже, зараз прийде співати Костя Гусь. Да. Да. Я кажу, Костя Гусь. Це з аероплана. Вона каже, так. Да. А що він буде грати? А зараз ти почуєш. Приходиш ти. Під античним да. включаєш гітарку бронеруй, да. ми настроїлись і После ти. Після Китаю я да. так да. Я, я І так вона понимаю, каже, да. оці вот слова, що ти зараз кажеш. Угу. Костік в Китаї відіграв, угу. і він, ну, я знаю, що Костік крутий, але ну. І вся попса, вся рок попса в твоєму виконанні Кавера. просто да, да. шикардос. Да, да. Да. Розкажи про твій досвід в Китаї. В Китаї шикарно було. Я жив на Белі. Зараз Шекоу, Шекоу – это возле Гонконга. То есть, угу. ну, это непосредственно граница с Шекоу. Угу. Вот. Молодой довольно город. Ну, уже ему лет 7, но ну, это молодой город. Угу. Вот. Когда началась здесь войну, война, вот, у нас очень было мало работы. И поэтому я не знал, как дальше жить, как, ну, как зарабатывать. И, а там у меня был э, товарищ, музыкант, тот, который уже там жил года 4 или 5. И мы с ним переписывались, так сказать, и он говорит, гусь, а давай, прилетай в Китай. И я подумал, что у меня больше такого варианта не будет. Ну, полететь когда-нибудь в Поднебесную, так сказать. И я согласился, я продал машину свою потому как э, надо было на самолет и как говорится на какие-то первоначальные там э, существования Ну, такой рискованный круг да но я рискнул опять-таки может быть потому что был немножко помоложе может быть не знаю цель Да, да вот и полетел и не жалею абсолютно это шикарный город Китайцы, ну, как мы знаем, я думаю, что мы знаем, что они обожают э, белых людей, так ну, сказать, да. а Систат, особенно ну, творческих, завтра, завтра. да, особенно творческих людей, так сказать, они принимают сессиониау и так далее и так далее. Поэтому я там был популярен, ну, насколько это возможно быть популярным, и там я оттачивал свое мастерство как кавер исполнителя по бокалу по гитаре по фламенку это, это я там играл Дидюлю, э, ну его самый знаменитый в общем я это я старался быть на уровне поэтому когда там виза закончилась и я был здесь я очень хотел себя показать в моем любимом городе и тем более что э, ты меня знаешь и ты меня пригласил и я этому был очень рад я говорю да Валера, я готов играть и вот и ну и так поэтому это очень большой был большая была удача то что мне посчастливилось там быть вот потому что после Китая когда я немножко накопил денежек я даже смог поехать в Италию в Рим а оттуда в Германию. То есть и я там играл на улицах, великолепно все, да. это, люди платили, так сказать, ну, кидали денежку, и мне это понравилось. То есть, мне это понравилось как опыт, опять-таки, как опыт уличного музыканта. Цикавый, вот, значит, и восприятие. Парадоксально, что в Италии больше всего платили денег китайцы, которые там были на экскурсии. Ни хау, ни хау, Да, да, да. Такой. Класс. Чисто фишка такая, да, да, да. Потом ты повернулся с Китая, ты в Кривом Розе. Уже долгое время я здесь. Ну, ну я... По понятным причинам, да, да, да. Я mm -hmm. знаю по собі, що якщо людина насправді творча, то цю творчість в собі не можна втримати. От її просто неможливо в собі втримати. Чим більше тримаєш, тим в більш якоїсь формі вона з тебе все одно вийде. Yeah. Я yeah. знаю, що ти займаєшся творчістю зараз. Ти вирішив і записав свої власні пісні вже зараз. Альбомчик уже є. Да, да, да. Розкажи про власне. Помимо того, что я... Мы об... с вами да, да, друзья, да. мы да. обовязково оставим посылание на mm. канал Кости, и вы mm -hmm. сможете побачить самостоятельно. А Подписывайтесь, вот, кликатели... я буду очень рад, да. Помимо того, что я аранжировщик, то есть у меня есть заказы как э, профессионального гитариста, вокалиста, ну и вообще аранжировщика, то есть вот, у меня э, свое творчество было, ну, по крайней мере, это сам. Я о нем думал всю жизнь. Конечно. Э, потому что я э, сомневался в каком стиле, потому что я люблю это сам. Я люблю рок, но потом вдруг мне понравилось немножко, чуть-чуть его облегчить. Mm. Вот. Ну, в общем, вот. Поэтому я тыкался, мыкался э, сам у себя, сам у себя спрашивал, а в каком я хочу стиле вообще написать э, альбом. Ну альбом получился в роковом стиле. Ну, да, ха -ха, да, я да, слух, да. Я знаю. Ну, да, также есть... Англомовный. Да, и, то есть там 8 композиций, 4 из которых на английском языке, а 4 на украинском Так не захотелось. Так не захотелось. И вот совсем недавно я нашел, ну, недавно, позавчера, да, это совсем недавно. Это сам. Я нашел сайт, который там нужно кинуть какую-то денежку и твои композиции могут дать, это там, резюме твоим композициям э, твоим композициям, я прошу прощения тех, кто, э, допустим, в Бразилии или там в Аргентине или в Америке это там, работают на радио или там какие-то диджеи, те которые там популярны и вот мне пришло четыре письма, 4 отклика и мой миг, моя композиция, она гитарная, миг будет крутиться на, на бразильском радио. Это уже классно. Офигезно. Я рад. я классно. Пусть, пусть я это. Да, да, спасибо. Я буду очень рад, если вы будете оставлять свои комментарии, потому что мне мне интересно знать ваше мнение, насколько моя музыка, мое творчество и мое видение э, нравится вам, мои мои зрители. Зараз ты да. выступаешь и, и далее планируешь под псевдонимом Газ. Газ, да. Константин Газ. А почему Газ? Э, ну, если брать Китай, то имя. Костя Константин в Китае китайцы произносить априори не могут. Это для них <с очень <с тяжело. И поэтому я придумал газ. И так совпало, что газ на их переводе это воздух. Супер воздух. Ну только не тот, который может испортиться, а нормальный воздух. Там ландыши, там розы. А газ, это может быть из 90-х, опять-таки, у меня кличка просто гусь. Но так как я ну, не все могу, тебе, да. Значит, так ты бы все, все, все Это сам. Я не против абсолютно. Мне это никак не э... не заважает. Да, не заважает, Поэтому. Но так как э... А, а, э, альбомы мои и там мои композиции я в ближайшем будущем, опять-таки, я ничего не хочу загадывать, но если все получится, то я хочу все-таки на, на заграницу. То есть, то там, конечно, Константин, газ, ну вот, Ще, я думаю, що років за 10 твоє інтерв'ю це продам якомусь телеканалу за гроші. нігруше. <ріху> <ріху> я поділюсь. <ріху> Без, проблем. Без проблем. Я буду тільки рад. Да, да, да. Друзі, ну, я нагадаю, що в нас з Константином буде як мінімум одна спільна робота. <ріху> я її буду презентувати. Підписуйтесь на наші канали, на мої, на Константіна. Дякуємо вам за увагу. Я думаю, що це наше не останнє інтерв'ю. Мені було цікаво я, і змістовно. Я дякую. Спасибо. Спасибо всем большое, всем мира, до свидания.